Отже, друзі, зараз ми поспілкуємося з експертом компанії Гори проти насильства Оксана Королович. Добрий день. Добрий день. Будемо з вами говорити про цю компанію. і ось за інтерв'юер підтримав її багато хто з телеканалів підтримав. І взагалі я так розумію, що медійно медійно цю тему все-таки зараз підіймають, підіймають в нашій країні. Чому така важливість цієї теми? Тому що ми зараз давайте пояснимо. Одразу, ми говоримо все таки про насильство не фізичне, а ми говоримо про моральне, про психологічне насильство. В чому важливість цієї кампанії зараз для України? Ну, какой-то такой очень важный переломный момент, потому что мы попали э, в такой период, когда насилие, в общем-то, оно пронизано везде. Насилие мы видим в семьях, дети, которые, э, в общем-то, проявляют его в социуме. И мы это видим как буллинг. Это тоже насилие. Но оно, в общем-то, имеет уже корни дома. Улица измущения в школе. Да. И это тоже насилие. Шума на из корень в дома. То есть те, кто возмущается над детьми в школе, Да, вони да. и те, кто позволяет... Угу. на том, что... Да, дома то, что то есть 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 некая такая, ну, как бы, проигрывание сценарий, которые дети, участники этого процесса, те, кто видят, те, кто агрессоры, угу. и те, кто являются жертвами, это все есть корни, корни всех их, где? В домашней системе. То есть, да, был раньше, в общем-то, этот процесс, когда мы видели насилие, проявленное в садиках, в школах, везде. Учителя как-то проявляют агрессию над детьми, учителя, педагоги со студентами. На работе мы тоже видим людей, которые приходят с работы и говорят, да, в общем-то, там меня оскорбили, там унизили, там перешли границы. И все приходят куда? В семью. Вот mm -hmm. все стекается в одну точку, в одно место, где и, собственно говоря, разгорается процесс проживания этого всего, ну, этой боли. За такую логику, зважаючи, что мы живем в довольно агрессивном сообществе, да. агрессивно-информационном у на среде, действительно, у mm -hmm. всех проблемы на работе и так далее, и так далее, выходит, что мы всегда, э, ну, есть такая, постоянно в таком стрессе живем. Mm -hmm. А почему а ж тогда одни, кто-то приходит домой и не взрывается на своих близких? Mm -hmm а кто из этого То есть, Да, ну давайте что так сделаем больше такое прояснение объективности. Оно на самом деле грустное, но то, что мы предполагаем, что кто-то пробует и старается найти конструктивные методы, как, в общем-то, проживать свою злость. Их достаточно очень маленький процент. Люди, то есть что-то делать. Да. То есть чаще всего люди находят свое проживание в спортзалах, в каких-то хобби, где это еще более-менее конструктивно, да, там в чем-то, что может их, ну, как-то эту злость использовать для, собственно развития. Но большинство э, созависимость, алкоголь, наркотики, безумное количество каких-то легких связей, какие-то быстрые достижения, поиск э, удовольствия через просмотры, игры, фильмы ну, то есть что-то, где нет реальности. Да, mm -hmm. это тоже есть такая форма. Но агрессия, правда, у нас сейчас общество, которое находится в стрессе все время. Ну, и, видно, а батах, кто проявляется, само психологическое наследство, как раз. Вдома ви працюєте з різними людьми, як психолог. Тож, а, все таки з вашого досвіду, а, насильство є в багатьох стосунках, і а, чи все таки це якісь там знаєте, виключені ситуації? Mm -hmm. Ну можливо, статистично mm -hmm. ви нам пояснити і, наприклад, можливо, навіть свої роботи? А, чаще всього ми наблюдаємо психологічне насілля, которое яке... большинство в своем семьях потом, когда узнают, что это психологическое насилие, ну, как бы никто не догадывался, что это форма и модель поведения и взаимодействия, это оказывается, что это как-то неправильно или это нужно поддавать сомнению. В большинстве своем мы отреагируем детские травмы, детские паттерны поведения, которые, в общем-то, были в нашем детстве. И среднестатистический человек, который вышел из Советского Союза, он травмирован на самом деле. да, И большинство людей, входя в семейные отношения, отыгрывают что-то, да, потому что нет готовности большое количество людей приходят с какими-то ожиданиями очень много неготовности к трудностям семейной жизни рождению детей общий кризис, который они проживают, да и это все я не могу сказать, что это исключение мне очень больно говорит, но это чаще вот то, что сейчас фоново, то есть психологическое насилие, давайте тогда поговорим про форму, чтобы люди понимали, что это да, такое, да? Общем, главное, что, про что мы говорим? Что, что мы говорим? Что есть психологическое насилие? Потому что, если про физическое насилие, да, это... правовые нормы, так? Это угу, больше-менее угу. Больше угу. я для этого полиции угу. и так далее. Психологическое насилие, это все-таки, угу. давайте поясним нашим глядачам. А, это когда в отношениях есть большое количество контроля, партнера угу. на другим партнером. А да. Ты куда ему светил телефон? А, телефон, куда ты пошел, список друзей, что ты делаешь, угу. постоянный отчет, контроль. Второе. Игнорирование каких-то потребностей. Один партнер проявляет свои потребности, он говорит о них, и это обесценивается и совершенно однозначно проявляется как ну, неуважение. То есть не важно вот это, а вот мое важно. Да? Угу. Когда один из партнеров очень сильно обесценивает и унижает другого партнера, особенно в присутствии детей. Особенно, если это при ком-то, и в принципе это происходит. Унижение, обесценивание ценности достоинства, да. А кто ты такой? Боже, вот я тебя прошу. Там, ты ты, ты вообще, как я могла выйти за тебя замуж и вообще рожать? Говорила мне мама. Ну вот какие-то фразы. Но, как... ведь такие формы. А вот как раз-таки форма а, шуточная, она на самом деле очень сильно ранит, потому что э, это просто форма как раз э, пассивной агрессии, когда мы не в открытую говорим, слушай, меня злит, что ты делаешь, это, это, это. Угу. А когда я как бы подшучиваю, как бы троллю. Ой, жизнь как бы, свою на тебя. Да, вот что-то вот ну и такое. да, Или он говорит, вот все вы бабы такие, там, ну и так далее. Да? Когда у нас вот эта форма унижения, обесценивания, она, в общем-то, опять же, ну чаще всего, да, а газлайтинг ⁇ это еще одна форма психологического насилия. Это такой новый термин, такой уникальный, да, это когда а, все, что вы делаете, а потом партнер говорит, да, вообще такого не было. Ага. Как не было? Ну, мы же с тобой говорили, мы договаривались, или ты, ты мне это говорил. Так это, выставляет дурным, когда, и да. И тогда, раз это сделали второй, человек начинает чувствовать, что-то со мной не то. Может, это я. Ну, то есть это очень я такие сильный сильную, прессинг. Я бачу, когда люди, там, разумеется, таки в ралли бывает, это а действительно Да, Или это я точно, или это уже со мной что-то происходит, когда партнер мне говорит, нет, такого не было. Это вообще ты придумала, это вообще, ну, да. Это страшно речь, взагалі, это это. Это на самом деле загони, загоняет человека в очень сильные формы депрессии. И в принципе, человек здоровый, ну, то есть тот, у кого граница да все хорошо он так стоп да он начинает разбираться и это может привести просто к разводу худший вариант это когда этот человек которого вот так вот прессует он начинает входить в пограничное расстройство состояние непереносимые да там здоровье нарушается и так далее и это вот ну сплошь и рядом а форма контроля форма унижения перехода границ да там ценности форма унижения, обесценивания, форма сравнения это еще одна очень страшная штука, кстати, которую чаще всего пользуются женщины, как раз. Это, например, да, это когда ну, каждый мужчина должен двоеточие, а ты этого не делаешь. И вообще, ты же мужчина, ты должен. Это когда у нас создается некая такая форма ожидания, которую я беру своего партнера и uh -huh. начинаю как-то в эту форму вставлять, там подтягивать его, он как-то не подтягивается под мои ожидания, а и я а его с... начинаю сравнивать. А, а в них там он такие, а ты в мене Да, вот таки, да, да. А вот что это, а вот мне как-то не нравится, как ты выглядишь. Может ты туда сходишь, может ты там а может быть ты там еще пойдешь зарабатывать. И, же самое, че... и то же самое, что делают мужчины. Ой, что-то у тебя с тельцем, что-то вот не так, как бы форму поменять, да? И тогда это вот очень сильно обесценивает, униужает и и, и совершенно происходит ощущение отсутствия своей ценности угу. вообще в паре. И это вот все примеры психологического насилия, которые так. проводятся не с криками даже, а иногда очень тихо, спокойно, да, и как ты говоришь, очень шуточно даже. Um, в будь-якій родині я думаю, що немає жодної родини, де б не було конфліктів, Ну таких я сто процентів. Да um, як не допустити насильство під час якраз скандалу, я так розумію, що ну можливо ж таки да, не нет, про не про рукоплекприкладство, да. а ми все таки про образливі слова. Uh -huh. Так, тому що люди на емоціях можуть не говорити. І якщо вже це сталося, якщо То там вона себе? йому сказала ти, да? Ты, я ты бы а наводжу там сказал, что на више, в я с тобой связался, да, uh -huh. а потом что ты им делать? Как не допустить этого? Еще uh -huh. работать пятьдесят того, как уже шесть подиумов стало. Ну смотри, кризис класс, это вообще, если он есть, энергия пары живет, то отношения живут на самом деле, и это очень прекрасно. Другое дело, как мы понимаем, что кризис это норм, или мы считаем, что кризис это то, что не не, не сходится с моей картинкой счастливой жизни. Все должно быть замечательно и комфортно, да? Я всегда в парах говорю, на самом деле комфортно только в утробе у мамы, да, когда тихо, спокойно, тебя кормят вовремя, да. А в отношениях всегда есть два состояния: ресурс и зона а, развития, да, когда и зона комфорта, и зона дискомфорта. Это нормально. Угу. А, каждый кризис нам говорит о том, что предыдущие методы взаимодействия уже не работают. То есть то, как мы с тобой взаимодействовали там раньше, там год назад, два назад, три, там семь лет, ну уже все, ты, потому что я вырос, и я уже не та, да, и у нас угу. уже что-то меняется. Поэтому каждый раз, когда у нас возникают предпосылки кризиса, это когда мы начинаем вдруг чувствовать, что у нас какой-то трабл в ощущениях, когда я смотрю на своего партнера, я на него злюсь, у меня что-то не нравится, он меня раздражает, или я вдруг начинаю не хотеть общаться, мне не о чем поговорить и так далее. Это такие первые маячки, что угу. есть, ну или какие-то претензии начинаются. да. И тогда очень важно говорить, нету проблемы в кризисах, есть проблема в том, как мы их проживаем. Если мы говорим, и общаемся, и мы сначала определяем, слушай, у нас реально мы попали сейчас в кризис, у нас что-то происходит, да. Второе, давай найдем, как бы подпишем договор, грубо говоря, о том, как мы сейчас будем на этот период взаимодействовать. Я иногда вспыливаю, мне как бы некомфортно. И тогда мы пишем инструкцию. Как, как вести себя в кризис, это говорить реально. Вот то, то, что ты говоришь, это я еще принимаю. То, как ты говоришь, это меня обижает. И тогда я... Тебе, а ты мне говорим о том, что, слушай, какие фразы являются триггерами, какие реально непереносимы. Тригер, да, это что такое триггер? Это то, что э, очень полезное, на что я реагирую, на фразу, тон. А, и это вызовет у меня болезненную реакцию. Тобто, то есть думать про наступный, выходит скандал. Если уже такие стало... Да, то есть, смотри, если мы... Будем... и да, еще и мы... Таке, ну, ось, для мене, за Да. И це для мене. И вот мои границы. Вот здесь, да, вот это я еще могу слышать. А, и давай найдем форму, как мы говорим. Вообще я как бы считаю, что очень было бы неплохо устраивать себе такие а, предпосылки этого кризиса, когда мы раз в неделю, раз в месяц, неважно, находит пара свою форму, садимся и честно говорим, что, блин, меня уже достало за это время, на что я включил. Очень классно, на самом деле. Вы только попробуйте. Но это не значит, что мы устраиваем разборки. Это У -у -у. просто про честное такое. Это же не, не, не как в школе мы там перед учителем отчитываемся. Ну, так. да, такая вот, ну, и тогда мы говорим о том, что э, где вот та грань, за которую там ты перешел или я перешла. Ну, потому что мы же люди, мы не можем видеть, где мы прям полностью переходим к границе другого человека. Мы должны об этом предъявлять и говорить. А, а да. что такое невидимое психологическое насильство. Это когда происходит... Ну, это, это на самом деле то, когда люди а, очень сильно а, проявляют через его через мани манипуляцию. Когда а, это в виде, вроде бы я беспокоюсь о тебе, это в виде, я стараюсь все сделать только для тебя. Например, это очень хорошо видно в форме очень сильной гиперопеки. Ну, когда кто-то из партнеров начинает а, переходить в функцию просто муж-жена, а уже в роли родительской. Ты покушал? Ты поспал? А что ты поел? А ты сейчас где? А что ты сейчас делаешь? Ну, я же забочусь. Это такой же и И что, так... Так что, что происходит с мужчиной, например? Он начинает сначала там, М вроде как забота, потом он начинает напрягаться, потом это начинает раздражать его, потом там и так далее. Да? И что делает мужчина? Он начинает активно реагировать очень сильно, ну другими способами, да? Ну то есть это тоже все формы насилия, но которые завуалированы, угу. а, знаешь, причинить добро. Ну и когда вот чтобы такое причинить, но на самом деле, когда мы просто делаем это для себя, мы это все компенсируем, а, чтобы вот быть в состоянии хорошего, замечательного и правильного. В психологическом насилии страдают дети очень сильно. Я Наступне питання якраз мене випередило. Про, про дітей, е, навіть тему там бити, не бити дітей ми не підіймаємо, ну, тому що мені здається, це апріорі зрозуміла. Да? Да, вже якби да. понятна, всі психологи там... здається вже про це говорили, і нібито але все одно Кто на жаль це відбувається. Але це окрема тема діста. Це вже фізичне насильство. Е, Крикнути на дитину, будемо відверті, як якою б родина не виглядала ідеальною. Я навіть можу сказати там по, по своєму прикладі, зрозуміло, що іноді. нервы не Слушай, тебя я тебя. иногда кричу. Как психолог. Конечно. Я же человек. Психолог. Я же человек. А, да. Добре, как тогда... Э, чи варто карати то, что И как діяти, если не на дитину? Ну, что делать потом? Да, ну, во-первых, э, очень важно здесь... Э, иногда даже крик... Во-первых, если он фоновый, это очень сильно травмирует. Если это иногда, и когда ты уже переходишь границы, и говоришь, слушай, но... на самом деле то, что ты сейчас делаешь, меня злит. Когда ты ребенку это говоришь uh -huh. в открытую. Я тебя правда очень люблю, но то, что ты делаешь, это наши договоренности, ты их нарушаешь, там, то-то, то-то, и тогда это вызывает у меня злость. Вот когда ты так говоришь, так можно кричать. <связать> ты объяснил на повышенных тонах. На повышенных тонах, да. <связать> то есть вот он ребенок понимает, что он сейчас что-то сделал. А, когда мы говорим про психологическое насилие, страшнее всего это, когда мы игнорируем ребенка и оставляем вот его, его вот без обратной связи. Когда мы ему не комментируем и не объясняем, когда мы манипулируем тем, что а, сдам тебя в детский дом. Теперь я тебя не люблю, или мою любовь нужно заслужить. как Ну, знаешь, вот какими-то фразами. Дядя тебя придет, вот это вообще прекрасная фраза, да, которая до сих пор еще слышно на улице, когда мама проходя, знаешь, я там слышу, будешь себя плохо вести, придет дядя милиционер, какой у нас уже милиции нет", да А вот фраза все равно осталась. Ну, и вот это состояние, когда ребенок ребенку не создают безопасность, что бы ни сделал, ребенок должен понимать, что его может где-то там наказать, где-то ограничить в каких-то удовольствиях, но любовь родителей она всегда есть это важно чтобы ребенок понимал когда мы накричали мы опускаемся на уровень ребенка говорим слушай прости то что сейчас произошло это ну, это неправильно правда нельзя кричать но так получилось я вот сейчас не смог сдержаться да я тебя правда очень люблю и после этого важен холдинг телесный контакт ребенка взять нужно на руки обнять там и сказать о том что ну да это бывает ну мы взрослые это все же жив... эмоции можно проявлять нужно проявлять но а, ребенок должен видеть, что родитель может попросить прощения. Угу. Что то, что это вот факт попросить прощения это очень ключевая штука. Поэтому понятно, что это не значит, что сейчас я побила, опять попросил прощения, опять побила, опять попросил. Но ну, это же однозначно не, не про это. Но э, дети очень быстро прощают на самом деле. Они понимают, где они неправы. Они очень хорошо отслеживают, когда родитель справедливый. То есть если мы договаривались, если у нас был, э, ну, был какой-то да, договоренность дома, как мы себя ведем, ты это не сделал. Да. Понятно, что я могу злиться, это нормально. Еще, кстати, очень важная штука. Ребенку нужно показывать, что родитель это живой человек который может там злиться, и важно, он может грустить, он может злиться, у него может быть плохое настроение, просто комментировать и говорить, слушай, сегодня как-то правда не готов там с тобой в лего играть или там в куколке, вот сейчас могу максимум так книжки почитать, или вот сейчас мне нужно побыть одному, так бывает. Ребенок смотрит, как это делает родитель, есть хорошая фраза, не надо воспитывать детей, надо воспитывать просто себя, а ребенок все равно повторит это, да, поэтому ну, не надо трогать детей. И когда ты просто живешь с ребенком в честности с собой, все классно будет. А что варто говорить с детьми про наследство. Да. И с чем требует пояснить. Да, для начала мы говорим про насилие как форму взаимодействия со своими границами. Да? Про то, что у каждого человека есть границы, про каждого, у каждого человека есть то, что может его ранить. И, и когда мы говорим ребенку про это, мы таким образом учим его, что во взаимодействии с другими людьми он, его действия могут причинить вред другому человеку. Мы учим ребенка элементарным правилам гигиены с собой. Что это значит? Это значит, что есть ты твоя ценность, есть то, где ты позволяешь кому-то подходить к себе близко, как взаимодействовать, да, там, с, с взрослыми, с детьми, с близкими, с дальними людьми, система безопасности то есть все нужно объяснять ребенку. Да, и про то, что а, как а, реагировать, если кто-то звонит в дверь и говорит, что я от Деда Мороза пришел там, а, от мамы передать привет, или я пришел в садик, и вот хочу тебя отвести ему, вот mm -hmm. я твой там, друг твоей мамы. Все моменты, это не про то, что паранойя должна быть, что мир опасен. Но элементарные вещи в спокойном поведении. Мы несколько раз говорим с ребенком и иногда играем. А вот если такая ситуация, как ты себя поведешь? А если вот так вот поведут к тебе, подойдут к тебе, там, так с тобой поговорят, да, или а если тебя ударит кто-то, как ты себя поведешь? То есть мы как будто проигрываем в игре и формируем просто нормы поведения. Ну, а, вот, вот я еще, например твою дитину, ну, не знаю, в школе, або в садочку не беруть там в компанию играть, uh -huh. для нее да. uh -huh. а это психологическая травма, для него. И ты думаешь, так, это уже какая-то Нет, это чуть-чуть, дру... это динамика группы, ага. это чуть-чуть другой процесс. Это иное питание. Да, это, это... тогда Д... мы учим ее, как вот, формировать ценность в себе и, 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 не, не... и как реагировать, что такое тоже может быть, что тебя не, не да. везде возьмут. Д... Да. Дейл Карнеги, как завести друзей, да? Ну, на... а... ну, так, например. Якщо ми бачимо, наприклад, приклади психологічного насильства, або у когось із своїх близьких, ну там родичів, або не там сусідського хлопчика, ти бачиш, як йому там батько каже, що ти не в даха постійно там щодня, там, коли він там не знаю, щось збирається робити, або навіть на вулиці прояв такої агресії до своїх батьків, до, вибачте, батьків до дітей, або там бабусі, неважливо кого, дяді, тьоті. А, чи, Як Это же их особистая справа, с одного боку, это їхні дети. Чи все Знаешь, это все-таки варто втручаться и да, это такая грань, потому что на самом деле, <coughs> когда мы видим ситуацию, которая могла быть, когда, которая могла показывать, что это регулярно происходит в семье, а mm -hmm. может быть это просто мама сейчас уставшая, замученная, и вот это просто точка пика, когда ей там вместо того, чтобы либо расплакаться, либо наорать на ребенка, да, mm -hmm. поэтому можно переключить маму внимание, там задав какие-то вопросы, там где пойти, ой, я увидела у вас, вы там это купили, а подскажите у меня там, а где, может быть, вы мне подскажете, где купить, то есть как-то Включить внимание, это можно. Ни в коем случае нельзя проводить нотации. То есть, если вы рассчитываете свои силы и понимаете, что это близкий человек, у вас есть возможность с ними поговорить просто о том, что ты замечаешь, ты видишь, что там так вы реагируете или так общаетесь со своим ребенком. Ну, как-то uh -huh. где-то вы пьете чай или там общаетесь, или, может быть, даже за стаканчиком вина и пива, вы можете где-то в мужской компании. Ты, ты знаешь, вот такое я вот в своем, по своему примеру это знаю, это не очень камельфо. Важно сначала, когда я это все наблюдаю, смотрите, а что у меня в семье, так надо просто отследить, как я себя веду, поговорить очередной раз с женой там или с мужем, uh -huh. сесть поговорить с ребенком и посмотреть на ребенка вообще, в стрессе он у меня или нет. Если он не показывает мне своих чувств, если он молчит все время, если он такой правильный, он меня боится я хочу сказать что кстати психиатры проверяют адекватность психики mm -hmm. когда а, спрашивают как ведет себя дома ребенок и как в школе ну или в обществе да так mm -hmm. вот если ребенок дома ведет себя отвратительно он балуется он там проявляет чувства да он доверяет родителям он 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 живет живой своей детской жизнью да mm -hmm. позволяет совершать ошибки он нормально все хорошо у них в семье все замечательно если а она в социуме, он может быть там ведет тебя культурненько там, и так далее. Говорит, как это так? Ну там дома ты так себя ведешь. Ты можешь дома так себя вести? Да нет, не может. Потому что там на улице где-то ему нужно все равно быть чуть-чуть в стрессе. Ну, чтобы его приняли в общество, чтобы там его оценили, да. А вот если наоборот, это хуже, когда дома весь такой, все замечательно, все не может слова сказать, кто такой весь правильный, правильный, То это про то про те, що стресса, и стресу, і раз не очень камільфо, это не хороший признак, угу. Оксана, Все таки ось підбуваючи підсумки, все таки критично розумієш, це важлива історія, якщо там і фонд народного населення в цьому бере участь ЮНІСЕФ. Тобто, це проблема глобальна, виходу вона не тільки наша, це, це й у всьому світі. Але зараз ми говоримо зрозуміло, що про про Україну, чому так важливо. давайте ще раз нагадаємо. Сам сейчас мы про це говорим. Ну, знаешь, для меня, наверное, ключевым хотелось бы подвести итог, что э, всегда можно остановить эту проблему, uh -huh. начиная с себя. Мы можем говорить о том, что мы получили эти паттерны поведения оттуда, и сейчас каждый раз говорит, да это не я виноват, это у меня так в семье, это у всех, uh -huh. да. Но если сейчас, здесь и сейчас мы остановимся да, и, и пробуем измениться в своей семье, мы позволим нашим детям... А, соответственно, всему обществу все меньше и меньше видеть это в обществе и в своих семьях в дальнейшем. Мы сейчас не говорим о том, что мы его искореним, знаешь, вот ну, не будем идеалистами, да, мы mm -hmm. не можем его искоренить. Всегда в обществе есть напряжение, всегда есть какие-то ситуации кризисные, которые заставляют быть там, в стрессе и, и что-то делать с агрессией. Но, по крайней мере, его будет меньше, если мы об этом будем говорить, если мы будем менять норму, потому что большое количество людей находится в состоянии, когда они не думают, что это не норма. Ведь они же думают, что это нормально, но так взаимодействовать. Если у нас это появится, ну скажем, нормальная, здоровая форма коммуникации в школах, в садиках, если это будет вот с самого начала, ну там лет через 12 мы можем увидеть плоды этого всего. Не страшно, что вдруг, если сейчас люди посмотрели это интервью, скажут, боже мой, и начинают ставить себе диагноз. Боже, неужели я психологический агрессор? Ну, потому я же Нет. ему вчера казала, да, какие-то да, да. дурные. Да, да, да. да я же любя. Да, и тогда это для меня сейчас важно, да, донести, что важно просто задум задуматься. Просто поддать сомнению, что ну да, наверное, я была не права. И просто подойти извиниться. Ну, подойти сказать, ты знаешь, правда, вот в этих словах было ну не очень правильность, да это или то-то то-то. Всегда нужно признавать свои ошибки и и просто двигаться, понимая, что, ну да, теперь я так буду по-другому, я буду стараться, я буду пробовать, я буду как-то наблюдать за тем состоянием, которое у меня возникает, и буду тебе предупреждать и говорить, mm -hmm. и не буду накапливать и буду в открытую говорить, потому что любые отношения держатся на способности коммуницировать. На способности договариваться, на умении говорить а, с позиции зрелого, взрослого человека. Говорить о себе, а не о, о партнере. Не приходите начинать говорить: да ты, да такой, да как. Нет, а приходите и говорить: слушай, вот когда ты это делаешь, у меня то то то-то. Я чувствую вот это, вот это, и на вот эту ситуацию я вот так-то, так, так протягивала. Партнер может и не знать, что на самом деле он сейчас переходит там твои границы и так далее. Говорить с партнером, говорить с детьми. И снимать те самые ожидания, которыми навешаны наши партнеры и мы сами, когда входим в отношения. Ведь из-за такого тотального, ну там, такой тотальной неготовности, ну ведь нас же в школах не готовят, как быть мужем, женой. Согласен, mm -hmm. да. Это, к сожалению, пока еще нету, да. А мы все приходим с каким-то чемоданом своих каких-то ожиданий, там, представлений, и мы считаем, что вот сейчас этот человек прям сделает меня счастливым. И он думает, Що ви його сделаете щасливим? А щастя было тоді в утробе, помнишь, когда коли вот там було тихо, спокійно. Як в да. як в да. А друзі, якщо у вас є питання, більше взагалі, інформації про кампанію «Говори проти насильство, зможете знайти по посиланню під цим відео, почитати більше інформації, знайти відповіді на свої запитання. Я сподіваюся, ці розмови також щось корисне для себе винесли. Бажаємо всім говорити частіше. Я люблю тебе, а не на да. в... ти должен. а ти повинен а в да. тебе не вийде, тому да, що це, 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 це ж для себе точно зрозумів. Дякую за розмову. Да, все до да,